Если поразмышлять, какой самый важный узел в эндуро-мотоцикле, то 70% из 100 я бы, наверное, отдал подвеске, потому что это 70% вашей безопасности, 70% вашей легкости, 70% вашего удовольствия, которое вы будете получать, если будете ездить на настроенной, обслуженной, качественной подвеске. Ребяточки, сегодня будем с вами разговаривать о подвесках. Мы с Павлухой расскажем о своем опыте, передадим всю информацию, которую знаем с нами. Мое знакомство с тюнингом подвески произошло года 2-3 назад. Проанализируем рынок подвесок, посмотрим, что предлагают разные производители, расскажем свое мнение об этом, ну и, конечно же, расскажем свой опыт, как мы психанули и поехали в Киев. Здравствуйте. Специально для того, чтобы купить вот такой вот комплект подвески и поставить его, а потом рассказать вам все об этом. Вообще, это, конечно, авантюра большая. Когда Василий сказал, что мы едем в Киев на шуруповерте, знаете, это наше название вот этой вот электрической машины. Не машина, а шуруповерт. Ребяточки, вы на канале Все в Эндуро. Не забывайте про лайки, комментарии. Конечно, мы все это очень любим, ценим вас, каждое ваше внимание, даже негативные, такие тоже бывают. Но это дает нам возможность становиться лучше. Спасибо большое, мы начинаем. Резонатор ФМФ прям в наличии на складе можно приехать и забрать. Кованые поршня прям на любой мотоцикл. Йолинс. Ребята, все это и намного больше, более 20 тысяч запчастей прямо на складе для мотокросса эндуро. Не нужно больше ничего нигде заказывать, кроме как в мотофалконе. Приехали, посмотрели, выбрали, в руках покрутили, а если вдруг по какой-то причине не можете, отправят вам прямо в ваш регион. Без проблем, через пару дней ваша запчасть будет уже в наличии, потому что у парней один, наверное, из самых крупных складов в России, что касается крутых запчастей, хороших, качественных, на японскую и европейскую технику. Ребяточки, Мотофалкон ждет вас. Контакт оставляю внизу. Не реклама, что важно, а очень правильный и нужный телефон для нас всех. Ребяточки, резонатор ФМФ все-таки прекрасен. Жиру бесишься, скажет требовательный телезритель, и будет прав. Дело в том, что YP изначально, который стоит на КТМ, это золотой стандарт подвески начального уровня. Она действительно прекрасно работает, с ней все хорошо до того момента, пока ты не попробовал что-то другое. Но пока ты не попробуешь, ты не можешь осознать, что это такое. Что мотоцикл может ехать по камням, по неровностям, по моментам, где тебя обычно бросает, где нужно много работать, где нужно бороться с тем, чтобы удержаться в балансе. Здесь вдруг мотоцикл стал ехать как по ровной поверхности. Не только я офигел, даже Грахам Джарвис офигел. Да ладно? Да. Он катался, говорит, что-то поменял, говорит, спрашивал меня. Говорю, да, сделали. Ну, понравилось, он говорит, отлично. Именно за такие деньги, за такие суммы. То есть, как, в 2 раза получше стало? Я могу сказать, точно 2 раза получше. Точно 2 раза получше. Руки уже не устают, как раньше, как стоковые. И даже сзади, когда удар получаешь, то есть тебе не кидает туда-сюда. Ты знаешь, у нас камни постоянно на трассе. Да. И тебе кидает, если, тем более, когда устаешь. А с тунингами, подвесками я очень доволен, очень доволен. Сначала я даже не поверил своим ощущениям, что это возможно, что, думаю, может быть, это из-за того, что я ехал слишком медленно. Я тогда сделал круг, разогнался и проехал по этим же камням, там каменная секция такая была, с чуть большей скоростью, и эффект остался. Да, ребята, когда ты пробуешь что-то другое, это как наркотик. Знаете, вы попробовали, начинаете об этом думать и понимаете, что ваша жизнь разделилась на до и после. Так случилось и с нами. С вашей слугой, который вместе с командой «Все в Эндуро» с Павлухой поехал снимать для вас «Романьяк». Мы первый раз приехали в Украину, зашли к парням из Дель Соджо, попробовали их мотоциклы, поучаствовали на этих мотоциклах в Хесу и поняли, что мы больше не хотим ни при каких обстоятельствах садиться на стандартную YP. Тот уровень, тот мир, который открыл для меня подвеска, давайте пока без брендов, тюненная, оказался просто колоссальным. Я вообще не знал, что мотоцикл может так ехать.
И в тот момент я начал изучать рынок подвесок, который, в принципе, представлен у нас в России. Что можно купить, за какие деньги, давайте немножечко про это. Рынок подвесок, который сейчас существует на конец 2021 года. Мы все прекрасно знаем, что существует YP Convalve, на котором ездят все суперзвезды и супергонщики, участвующие в Румынии, заезжающие на первые места. И мы ее, кстати, попробовали. И я вам скажу так, что Convalve прекрасная подвеска, если она настроена, что довольно сложно сделать в нынешних реалиях. Convalve очень любит скорость. Она любит скоростных гонщиков. Тех парней, которые крутят вонючку настолько, что только подвеска, в общем-то, и спасает. Я не такой. Ребята, эта подвеска про-класса, она абсолютно точно не подходит для новичков и среднячков. А мне вроде как хочется сразу тоже получать удовольствие в моменте. Вот я сел на мотик, на какой бы скорости я не ехал, хочу получать удовольствие. Поэтому я начал обращать внимание на Йоленс. Йоленсы бывают абсолютно разных годов. И когда я попробовал Йоленс, я тоже понял, что игра в бесконечную настройку этой подвески превратит тебя в раба одной из мастерской по подвескам. Мне тоже это не подходило. Дело в том, что люди, которые покупают Йоленс, покупают себе еще мастера, который постоянно настраивает Йоленс. И это нормальная ситуация для Йоленса. Как в золотые времена российского мотоспорта некоторые участники гонки хард-эндуро даже отправляли свои Йоленсы в Италию для того, чтобы делать какие-то там сетапы. Также на рынке существуют парни, которые делают какое-то, знаете, волшебство с этими подвесками. Пацаны вообще, ребята. По-другому я назвать не могу. Например, это Петя Завороти, очень уважаемый мастер, человек, который обслуживает нашего Леонова. И вообще, в принципе, такой золотой стандарт вот этого волшебства. Что такое волшебство? Это когда вы отдаете подвеску человеку, и он вам возвращает что-то в ней сделая. Конечно, он не делает, безусловно. Это там шимстейки, он добавляет какие-то уникальные комбинации этих шайб, и вот это все, и потом вы это все как бы становитесь адвокатом этого бренда, но это все прекрасно до одного момента, что с Петей вам необходимо дружить, знать, любить его и, конечно же, бесконечно обслуживать у него подвеску. Что для меня, в общем-то, не проблема, потому что с Петей-то мы дружим. Да и вообще вы все молодцы. Но есть одно «но». Хотелось какое-то коробочное решение. Хотелось, чтобы я вообще не думал о настройке. Мне не хотелось, знаете, когда ты приезжаешь к какому-нибудь Митяю Паршину и говоришь: «Мить, мне нужно подстроить подвеску». Он берет твою подвеску и делает из нее из эндуро мотокросс. Ты садишься на эту подвеску и понимаешь, что она охренеть жесткая, и на ней ездить невозможно. Ты вообще хочешь бросить эндуро после того, как побываешь у парней, которые занимаются мотокроссом, делая подвески. Ни в коем случае, это опять же не камень в огород Мити Паршина, но здесь есть интимный момент. Не, в натуре класс. Заебись. Четко. Получается у вас действительно. Дементьев, например, Слава. Точно такая же история, между прочим, очень уважаемый человек, который делает в России подвески, прекрасный мастер. Но опять же, вы должны ему позвонить, вы должны ему привезти, вы должны это все организовать. Он должен на вас посмотреть, как вы едете на мотоцикле. Короче, все это прекрасно до того момента, пока вы верите в это волшебство. Давайте так. Шоколад ни в чем не виноват, пацаны. В натуре. В натуре пацан к успеху шел. Не получилось, не фартануло. Поэтому я искал на рынке какой-нибудь комплект, который даст мне возможность получить сразу, эффективно, и чтобы это ничего там страшно сильно настраивать не надо, чтобы я получал удовольствие с момента того, как поставил подвеску в мотоцикл. И этот комплект есть. Он называется, ребята, Del Soggio. Этот комплект состоит из нескольких коробочек. Это для вилки и для амортизатора. Существует 3 разные комплекта Del Soggio, но я остановился на первом. Он стоит в районе 680 евро, и он устанавливается непосредственно в вашу вилку. Те ощущения, которые ты испытываешь, ездя на этом комплекте, несравнимы ни с чем. Для кого? Для всех абсолютно. Сначала научись ездить, завоюй 5 медалей, и потом доказывай, что тебе нужна подвеска. Все это ерунда. Дело в том, что тех страхи, которые появляются в моменте эксплуатации мотоцикла на стандартной подвеске, давайте так, по-честному,
потом закатываются, и вам довольно сложно их выкатать назад. То есть хорошая подвеска вас никогда не крестанет, вы легко проезжаете все бревнышки, вы можете где-то прыгнуть, у вас никогда не отскочит вся эта история. Поэтому мы отправились с Павлухой устанавливать Дель Соджо, потому что для нас это было принципиально важно, разобраться в этом всем вопросе, попробовать это на себе. На моей электрическом автомобиле, да, это тоже был один из квестов, нам хотелось проехаться до Киева на электрической машине, вообще проверить, можно ли это сделать, в принципе, в 2021 году, ну и, конечно же, разобраться с Дель Соджо, поговорить с человеком, которых их привозит и продает, рассказать, как они устанавливаются, ну и, конечно же, в первую очередь рассказать вам, что вы за 680 евро вполне себе можете позволить уровень подвески, ну, почти ничем не хуже, давайте так по-честному, по крайней мере для среднего и для начального уровня, чем какой-нибудь Convalve. И вот сейчас тех, у кого Convalve, точно порвет на запчасти. Я понимаю, вы, парни, выложили за подвеску в районе 5000 евро, а я тут со своей бородатой мордой рассказываю вам о том, что это все ерунда. Ломай меня полностью. Зачем? Я хочу. Но новички и среднячки так быстро не ездят. Лично при мне была ситуация, когда Дима Золотов, мой хороший друг, человек, которого я очень сильно уважаю, когда мы вместе с ним проходили обучение у Марио Романа. Смотри ты какой. Красиво. Подошел к Марио Роману со своим Convalve и сказал: слушай, тут такая ситуация, а мне кажется, он у меня не настроен. И вот это момент, который все убивает. Все, но просто вот прям здесь. Дель Соджо попадает на 99% в ваши настройки. Почему? Потому что парни 3 года мучились с тем, что на диностенде проверяли абсолютно все настройки подвески и дают гарантию, что 99% людей, которые используют Дель Соджо, будут счастливы и довольны. Мне уже этот мир абсолютно понятен. Ребятчики, вы на канале Всем Эндуро. Вот такое небольшое вступление я сделал. Давайте вместе с вами окунемся в нашу историю, как мы с Павлухой поехали в Киев на электрической машине делать подвески Дель Соджо. А где же можно купить и установить этот комплект Дель Соджо на Бету, Ямаху, Husqvarna, КТМ? Я вот здесь, вот под этим видео, оставляю телефон Павлухи и его WhatsApp номер. Пожалуйста, напиши ему, и он расскажет тебе, где купить, где установить, как это все будет происходить с твоим мотоциклом. Для того, чтобы у тебя тоже в руках появилась вот такая вот коробочка Дель Соджо. Эта коробочка пересоздаст твое видение о мотоцикле. Ты начнешь получать гораздо больше удовольствия, кайфа, а главное, все это будет гораздо безопасней. И это, знаешь как, даст твоему мотику, а главное, твоему увлечению, вторую жизнь. Вот здесь это самое важное. Ты начнешь проезжать те же маршруты, те же тропки, те же какие-то спуски, подъемы, но только с огромным удовольствием, без страха и с желанием побеждать. Возможно, этот комплект даже даст тебе возможность выиграть какие-то гонки, и это будет честно. Телефон внизу, Павлуха, WhatsApp, пиши ему, он все тебя скоординирует, сделает. Сейчас время 4 часа утра, у меня в руках моя подвеска, и мы с Павлухой на вот этой вот машине BMW i3 отправляемся в Киев. Здравствуйте. Ну, дикость на самом деле. Ну, как можно поехать на электромашине 1000 километров, когда у нее запас, 300 максимум летом. А зимой, как сейчас, когда отопитель печки работает, наверное, километров 200 она проезжает. Но в этой машине есть секрет. У нее есть бензоэлектрогенератор, который нас спасает. Вот мы сейчас на нем и едем. Не знаю, все равно есть некие опасения. Такая себе история. Немножко сумасшествие. В Фиате-то большой фургон. Наверное, было бы, я не знаю, комфортнее, наверное, здесь, но там было бы безопаснее, это точно. Не было бы никаких таких волнений. Но мы люди за вот эти волнения
не переживаем, мы же из эндуро. У нас там этих волнений то в горах, то в тумане, то на скалах, в обрывах, то когда заблудились. Поэтому мы к этим волнениям привыкшие. Мало того, наверное, мы от них уже даже зависимые. В общем, посмотрим. Надеюсь, пройдет все спокойно, без приключений. Хотя без приключений скучно. Здрасте. А электрическую машину бесплатно не пропускаете? Это электрическая. А она бензин не жрет. Ситуация, в общем, следующая. Дело в том, что в этом автомобиле бак буквально 8 литров. А так как нам приходится очень долго ехать, а на 8 литрах мы проезжаем порядка 140 километров, а путь наш составляет сегодня 800 километров, нужно постоянно подзаряжать вот таким образом машину. Но у нас еще есть хорошая новость, потому что это была плохая. У нас же есть еще аккумулятор. Время 2 часа дня, и не условно говоря, и мы наконец-таки прошли все границы. Границы мы прошли очень быстро, за 1,5 часа. Значит, абсолютно не было никаких препятствий. Для того, чтобы мы прошли границу без проблем, принимающая сторона Enduro Club Украины сделала нам трудовые контракты и приглашения, и поэтому у нас вообще мы просто проехали как будто бы в сравнении всё хорошо. с летом, когда мы здесь были летом, Когда ехали в Румынию. Да, очень мало людей на границе, на самой. Ну и нас все-таки не 5 человек в машине, как в румынском нашем трипе. Поэтому прохождение границы сократили на час. Если тогда нам удалось проехать ее за 2,5 часа, то здесь мы проехали за 1,5 часа. И сейчас остается до Киева 335 километров. Ну, если ехать не спеша по самым там неоптимистичным прогнозам, это часов 5 езды. И, условно говоря, в 7 часов вечера мы уже должны быть в Киеве. В 7 часов вечера. Это неожиданно прям для нас совсем. Мы так планировали на 22 часа вечера. Но 7, не знаю, интересно, вот во сколько мы прибудем. Короче, по машине, парни. Значит, машина, если честно, переживаний есть. Дело в том, что сейчас у нас чуть меньше половины зарядки аккумулятора. Все-таки где-то мы грелись, где-то стояли, где-то подъезжали. Вот это все, оно такое собирало. И когда ты, в принципе, едешь, то все равно у тебя немножко подсасывает батарейку. То есть она не едет только чисто на электробензогенерации. Но так или иначе вы уже проехали 487 километров. У нас сейчас полный бак, полная канистра. Таможенники даже видели нашу канистру и сказали: все равно, пацаны, проезжайте, потому что понимаем все ваши сложности и проблемы. Хотя по закону провозить вот такие вот горюче-смазочные в канистрах нельзя. И знаете, вот нам многие пишут, все-таки мы уже второй раз здесь, в Украине, типа, как ощущения, что, где. Вообще никаких проблем мы не испытывали, слава богу, никогда. И вот даже сейчас на таможне, когда мы ее проходили, очень приятно все. Пашка угостил таможенника Викторию я угостил шарлоткой, которую печет моя супруга. Потому что таможенник, слушайте, вообще очень, знаете, прям, во-первых, гостеприимно и душевно. На самом деле, так ведет себя украинская сторона. Нету, есть абсолютное радушие. И вот таможенница Виктория даже в какой-то момент сказала: ребята, а у вас нет ничего сладенького? Я говорю: у меня есть шарлотка. Она говорит: это я вообще не имею права отказаться даже. Говорит. Я говорю: ну хорошо, сейчас принесу. Пару слов вам про машину BMW i3, ребятчики. На этом автомобиле я езжу уже год. Проехал 22 тысячи километров, получается. Ну и потратил на заправку этого автомобиля 5500 с чем-то рублей. Важный момент — электричество.
Вообще, когда я пересел на эту машину, у меня было полное ощущение, что до этого меня всю жизнь обманывали. Ну, как бы на электрические машины не просят платить налоги, вы можете парковать ее где угодно, а самое важное, это как бы все заправки бесплатно, да еще и как бы дома просто как iPhone он заряжается. Хочешь от 220, хочешь 380, хочешь быстрым током, типа 50 киловатт. Машина удобная, можно на ней проехать порядка там 250-270 километров, плюс в ней есть электробензогенератор, который дает возможность, ну, фактически не ограничивать пробег. И бак у ней стоит на 8 литров, которым мы сейчас, в принципе, и пользуемся. Вот фактически на этом баке мы полностью доехали, ну вот скоро доедем до Киева. Так, все, ребятчики, наконец-таки мы добрались. Давайте вместе сейчас с вами. Привез я эту вилку свою. Павлуха, давай, открывай. Так. Итак, друзья, я напомню, что, значит, я привез вилку парням из компании Del Soggio, которая находится в Украине, специально для того, чтобы не покупать, вот она моя вилочка, специально для того, чтобы не тратить 3,5 тысячи евро для тюнинга своей вилки. Это просто какое-то настоящее безумие. Напомню, что с ребятами-то я познакомился так. Ну-ка, Пашка, давай положим ее сюда. Что с ребятами я познакомился еще этим летом, когда мы ехали в Румынию. Заехав к парням из Del Soggio, мне очень понравилась их идеология. Дело в том, что у них тюнинг, 3 разных уровня тюнинга. Первый – это совсем недорого, что-то там в районе 300 евро. Второй – это чуть подороже. И третий – прям совсем дорогой. Сейчас будем разбирать мою вилку, буду вам показывать, как что происходит. Поговорим с техническими специалистами, с директором компании. И вообще, что это такое, почему оно такое хорошее, а главное, как оно это все работает. Потому что я не могу забыть те ощущения, когда я был в Геленджике и попробовал этот мотоцикл с Del Soggio. Это, как сами парни из Del Soggio говорят так, это дает возможность вилке становиться вилкой, а не тем, что есть в стоке. Даже добавил бы, как они говорят, это превращает твой КТМ в мотоцикл. Моя встреча с тюнинг-подвеской профессиональной была в Турции на треках Сатускай. Там был мотоцикл, который был заряжен профессиональной подвеской от YP, вот этот вот самый Convalve. Я попросил протестировать его и вот эти вот ощущения с Йоленс сравнить. И это было, знаете, то же самое, похожее очень чувство, когда ты едешь и преодолеваешь препятствия и не замечаешь их. То есть те препятствия, где ты тратил какие-то усилия на своей подвеске, здесь перестали они работать. Ну, не нужно тратить на это силы, не нужно работать, как-то вникать. Но Convalve в тех же деньгах. И следующая уже моя встреча с профессиональной подвеской была здесь, в Украине, где мы находимся. Это было в Карпатах, это была подвеска Del Soggio. И вот здесь вот самый главный момент. Здесь мне уже сказали, что ровно в 2 раза дешевле можно купить эту подвеску, и характеристики будут примерно те же самые, как было у Convalve или как было у Йоленс. Ну, то есть ты будешь ехать быстрее, тебе будет проще, с тебя снимется нагрузка с суставов, с каких-то мышц, ты не будешь так уставать, не будешь так забиваться. Правда ли это? И действительно ли она работает так? Ну, мне просто сказали, давай не будем долго рассказывать тебе, как это работает, просто вот мотоцикл, он в топовой подвеске, бери и езжай. Так я и поступил. Я сделал несколько кругов, 2 круга, точнее, по треку Хесу в Карпатах, который проходил гонка. Ну и да, действительно, очень похожие ощущения. Да, он также работает. Да, есть вот это вот ощущение, что тебе позволяет ехать быстрее, позволяет ехать легче, и силы
экономится, остается. Единственный момент, наверное, негативный, ну как негативный, для себя я увидел, что негативный, это в том, что тебе нужно перестроиться с твоих привычного темпа на абсолютно новый темп, потому что у тебя автоматически возрастает скорость. Ты прям ее моментально, уже буквально через 20-30 метров после того, как стартанул, понимаешь, что ты можешь ехать быстрее. Ручку газа открываешь, мотоцикл ведет себя стабильно, он не шатается, не бросается, даже там на каких-то гравийных или каменистых секциях. И за счет вот этой вот стабильности тебе хочется сразу же прибавить газу. Вместе с этим прибавлением газа и растущей скоростью твоей растет и вот это вот расстояние, что тебе нужно смотреть уже дальше. То есть, когда ты раньше ездил, ты смотрел, условно говоря, на 20 метров вперед, тут вдруг нужно тебе взгляд перестроить и поднять, и уже смотреть на 40 метров вперед или еще дальше. Это сложно. Это тот момент, когда нужно фактически перестроиться заново и заново учиться ездить на мотоцикле. Вот в этом, наверное, история, которая, ну не то что негативная, она просто немножечко с другой стороны к ней нужно подходить и переучиваться ездить. Я задумался о Дель Соджио в этот момент и понял, что, возможно, я бы хотел бы себе такую подвеску. Но узнав ее стоимость, она тоже была не из дешевых, так скажем. Это была топовая версия, и стоила она больше 2000 евро, 2300, что-то такое. Я понял, что, ну тоже, пока надо этот момент оставить и хорошо, крепко об этом подумать, нужно ли мне это. Я же все-таки не профессиональный спортсмен, не борюсь за медали в классе Gold, за результат и так далее. Может быть, мне и не надо. И было это ровно до момента, пока я позже не попробовал подвеску так называемую начального уровня в Дель Соджио, которая стоит в районе 650-700 евро. И при этом тюнингуется и перед, то есть вилка, и зад, то есть амортизатор. И ощущения от езды в такой достаточно недорогой версии тюнинга были очень схожие с ощущениями топовой подвески. Это действительно так. То есть на камнях тебя, опять же, не разбрасывало, не бросало. И вот тогда пришло четкое понимание, что я хочу себе такой комплект. И мы собрались, поехали в Киев. И вот мы здесь. Сейчас Кириллу устанавливают этот комплект на его подвеску, а мне вручат, у меня будет другая немножечко схема, другой формат установки ее, я забираю вот эти комплектующие, эти запчасти, этот тюнинг, и буду его устанавливать, ну так скажем, самостоятельно. Это не значит, что я буду сам лично там какие-то вот эти вот манипуляции проводить, да, вот этот тюнинг производить со своей подвеской. Нет, это точно я не готов делать. Я этот момент доверю профессионалам, но это будет уже происходить у нас в России, не в Украине. Поеду к специалисту, и мы будем вместе разбираться, как это делается, и заодно я пройду все вот эти этапы, и мы посмотрим, возможно ли это самому, с помощью специалистов, то есть не здесь, а где-то там у нас, установить качественно, установить правильно. У меня, конечно, есть по этому поводу некие такие, знаете, тревоги. Я понимаю, что комплект все-таки не из дешевых, это, все-таки 700 евро, да. Вдруг мастер по незнанию, так как он никогда не делал подобную работу, что-то испортит с комплектом. Там можно... Уже есть такие, были прецеденты, когда можно испортить грушу, порвать ее, проколоть, можно испортить поршни, перетянуть, затянуть. Или даже можно вроде бы как сначала все собрать идеально, и это будет работать. Но работать будет недолго, проработает 20-30 часов и сломается. За счет того, что где-то было перетянуто, где-то было недотянуто. То есть вот эти моменты есть, и я надеюсь, мы их все пройдем. А сейчас давайте посмотрим, что же конкретно, какой комплект за 650-700 евро будет установлен мне в подвеску, и Кириллу тоже. Правда, что человеку за 40
это особенно актуально. То есть вот снимает нагрузку с суставов. То есть в 20 лет ты еще можешь этого не ощущать. Там молодость, задор бьет. А тут или это все-таки только для профессионалов? Для чего эта подвеска? Для кого она в первую очередь? Ну, хорошая подвеска, прежде всего, это безопасность в любом возрасте. Меньше падений, меньше ошибок, выше курсовая устойчивость. Ну и однозначно подвеска более комфортная, она работает с самого начала своего хода, она не слаживается и не бьет по рукам. А руки это, естественно, связки, это, естественно, позвоночник и так далее. Поэтому да, комфортно. Там, где подвеска не сработает и выкинет тебя из мотоцикла, и ты, возможно, получишь травму, там подвеска скажет: стоп, не переживай, я сейчас все исправлю, Да, и ты поедешь дальше, и ты этого даже не заметишь. То есть пилот не заметит, что он совершил ошибку, потому что мотоцикл за него все исправил, и ты едешь дальше. Правильно? Нет, пилот заметит, Заметит всё-таки. но поедет дальше. Падения не будет. А как он заметит? Его все-таки... Конечно, его штыбанет, но колесо опять впоймает и, допустим, не раскидает его или не подобьет заднее колесо. То есть он все равно будет продолжать движение. В чем, собственно, успех Дель Соджо? Это был обычный парень, которому вообще запрещали ездить на мотоцикле, жил на севере Италии, и, собственно, все равно батя он ослушался и на мотик сел. Так как у него было инженерное образование, он придумал вот эту сферу. Это специальный такой картридж, который, в принципе, устанавливался на все топовые мотоциклы. Но наступил 2008 год, кризис, все дела, бабок нет, и что делать? Сферу никто не покупает. Именно по этой причине Джанни Дель Соджо придумал вот этот набор. Это, знаете, как Porsche Cayenne, который спас компанию Porsche, вот этот набор спас компанию Дель Соджо. Что такого он сделал в этом наборе, что сейчас он фактически является на плаву и пересоздал рынок подвесок? Дело в том, что он закрылся в своей лаборатории и целый год тестировал вот эту штуковину на диностенде. Основная задача, которая была поставлена для него, чтобы этот набор подходил для 99% райдеров и их амбиций. Он понимал, что самое страшное в подвеске это не для профессионалов, это настройка. И вот эти все настройки, бесконечное кручение гаек, разжатие, отжатие, все это, ну, знаете, ни к чему хорошему не приводит, в особенности для человека, который катается раз в неделю вокруг своей дачи. И ему хотелось создать вот этот набор, который как бы, типа, ты воткнул его и все. Когда он вылез из своей лаборатории диностенда, он решил, что теперь ему нужно все это дело освоить на треке. И вот здесь началось самое интересное. Дело в том, что в Италии у него не было особого бабла, и ему приходилось как-то выкручиваться. И его хороший друг, райдер, целый год занимался тем, что испытывал свой мотоцикл и разные сетапы, разные абсолютно шимстеки, какие-то там гайки, штуки, дрюки на абсолютно разных условиях в мире. Тем самым они создали вот этот набор, который теперь попадает в вас, в нас, во всех, в общем-то, людей, которые ездят на эндуро-мотоцикле, в настройки, которые вы хотите. При установке подвески мы много общаемся с Олегом, потому что, ну, знаете, хочется как-то все узнать, руками потрогать и узнать какую-нибудь дополнительную инсайдерскую информацию. И он мне рассказывал, что есть парни, которые хотят крутить настройки вот этого набора. И они действительно их крутят. Но через какое-то время возвращаются опять туда, куда начали. Дело в том, что пытаются как-то его поднастроить дополнительно, что-то с ним сделать, улучшить, еще что-то, но все равно в поисках вот этого святого Грааля возвращаются назад к стандартным настройкам, которые стоят здесь. Когда ты едешь на Дель Соджо, парни, у вас ощущение, что вместо колес у вас, знаете, такие воздушные подушки, которые дают вам возможность как бы не чувствовать вот это напряжение или какие-то изъяны дороги или еще что-то. С одной стороны, вроде как, такая фигня, мы вроде как и едем для того, чтобы чувствовать все эти изъяны и испытывать себя, свой мотоцикл и характер. Но ты начинаешь ехать в несколько раз быстрее, потому что пропадает страх. Вот тот страх,
когда ты начинаешь надумывать, а вдруг меня сейчас крестанет, ой, какая сложная стенка, подъем, спуск. Все это улетучивается, потому что приходит уверенность в том, что ты делаешь. Вот это, конечно, удивительное чувство, которое ни с чем не сравнить. И именно это чувство заставило нас приехать сюда, проехать там 860 километров на электрической тачке, чтобы вот во всем этом разобраться и точно себя не обмануть. Майстра. Насколько изменилось? Насколько, скажите? Ну, По сравнению з тим, що було сток. Порівняно із стоком взагалі воно, я можу сказати, що воно відпрацьовує 100%. Я не знаю просто, як крутіші вилки працюють. Оці, що розказують нам по 1000 євро, по 1200. А оці, що я поставив, просту версію, вона витягує реально ті ямки. В ямку заїжджаєш, вилка колесо викатує, вилка його виталкує. Так, він, раніше в мене було багато КТМів. Удар, і якщо ти руль не втримав, ти пішов, все. А то він глотнув, і ти, головне, щоб це руль тримав. КТМ и вообще семейство КТМ, это Husqvarna, Газ-Газ сейчас присоединившийся, это все-таки в стоковой подвеске, это уже не ready to race, это такой лозунг. Почему я должен, почему мне нужно тюнинговать подвеску, которая вот 22 года, она что, плохая в 22 году? Плохая, она никакая, она не годится для быстрого пилота, она годится только для азов каких-то, входа в эндуро. Она не выдержит скорость, она не выдержит хорошей нагрузки на входе в подъем или на спуске. Эта подвеска достаточная для нижнего среднего уровня. Мы с тобой уже говорили, давай сейчас это озвучим. КТМ до 2012 года еще делал подвеску. Потом они пошли по схеме экономии и стали комплектующие подвески. До 2016 года. До 2016 года. Потом еще раз они это удешевили. И сейчас фактически вы вот этими комплектующими Del Soggio возвращаете правильные характеристики подвески. Я правильно понимаю? Но нет, мы выводим их на новый уровень. На новый все-таки. Все-таки новый уровень. Нет, невозможно сравнивать то, что мы делаем с Explorer в 2021 году с открытым картриджем, скажем, 2008, 2010, 2012 года. Нет, это разные подвески. На 2010 году ты не проедешь на вилке так, как проедешь на нашей. Что все-таки дает? Слушай, несколько комплектующих, которые позволяют добиться вот той сглаженной работы, высокой демпфированности, качества комплектующих. Это секреты, это технологии, это чуйка, это диностенд, это год тестов на грунте. Давай так по-свойски. Давай. Прощает ошибку ваша компания? 100%. Есть запас, всегда запас есть. Подвеска едет точнее, динамический коридор уже, возможности выше, скорость выше, самое главное. Вот, из тестов в Карпатах я понял одно, что это подвеска, которая в какой-то определенный момент ты проезжаешь через препятствие, понимаешь, что ты его не заметил. То есть там, где ты на стоковой подвеске тратил силы или хотя бы концентрировался на то, чтобы его преодолеть, тут вдруг ты проезжаешь, и его как будто нет, как будто ты проехал по ровному асфальту. В следующий такой же препятствие ты начинаешь дерзить, думаешь, а сейчас я поеду чуть с большей скоростью. И потом я поймал себя на мысли, что еще, если прибавить мне скорости, то я уже не готов психологически к этой скорости. Мне нужно заново учиться ездить быстро. То есть это тот момент, когда тебе нужно больше концентрации, больше внимания на большей скорости. Фактически нужно заново научиться ездить. Правильно? Да. Наверное, да. Но тогда получается, что возрастает скорость, и нужно, в случае ошибки... Послушай, подвеска идет вслед за скоростью.
вслед за скоростью. Она не опережает, она не сделает тебя гонщиком. Когда тебе не хватает стоковой подвески, ты идешь в компанию, которая расширяет ее возможности. Именно так происходит. То есть подвеска не сделает тебя гонщиком? Изначально нет. Если ты медленный, если ты не открываешь газ, подвеска не добавит тебе скорости. И вот это самый важный момент. Очень многие говорят, зачем ты тюнингуешь? Ведь стоковая вполне себе позволяет ездить на любительском уровне. Не позволяет. По субботам, на любительские соревнования, а тюнингуют пусть профессионалы. Ты что, профессионал, зачем ты тюнингуешь? Мы продаем клиенту комфорт и безопасность. И возможности по скорости намного выше, чем сток. Тюнингованная подвеска, она не только для спортсменов. Не только для спортсменов. Почему? Ну, потому что в стоке стоят, ну, можно сказать, ну, не самые лучшие комплектующие. Завод-производитель, скорее всего, видя стандартного покупателя, он понимает, что ему не нужны высокоэффективные подвески. И он упрощает от года к году. При этом он очень точно настраивает их со своими многочисленными инженерами на диностенде. Подвески создают иллюзию комфорта, при этом не являясь высокоскоростными. Подвеска становится комфортнее, мягче за счет того, что ее работа начинается с самого начала хода, с самого первого миллиметра. Любой удар, будь то бревно или яма, кочка, амортизатор поглощает с первого миллиметра. У него нет вот этой пустого хода, как в стоке. Он сразу начинает работать. А это значит, что это безопасность, это выше скорость и, естественно, комфорт. Если комфорт, то значит пилот может поддерживать высокую скорость намного большем времени, чем изначально. Чаще всего пилот не меняет на одном мотоцикле несколько стейджей. Это происходит с заменой мотоцикла. То есть ты купил мотоцикл 2020 года, выкатал подвеску, понял, что такое тюнинг, она подарила тебе радость, комфорт, позволила быстрее ехать. И на следующем поколении, 2022 года, ты уже ставишь, говоришь, ребята, я хочу больше, а давайте попробуем. И то же самое ты сделаешь в 2024 году, когда ты будешь менять 22 на новый мотоцикл. Поэтому все окей. Мотоцикл при продаже просто немножко дорожает, поскольку его подвеска высокоэффективная, высококачественная, не имеющая износа, и мотоцикл едет совершенно по-другому. Олег, самый сложный момент на рельефе, это когда, давай разберем пример, это когда, ну в моем понимании, мелкие камни, ну или неважно, средние камни, спуск вниз, резкий овраг, тут же подъем, небольшая полка, перестановка. Приемник, когда подвеска слаживается передняя до конца, и теоретически пилот должен пойти через руль. Да, и тут же сразу идет резкий подъем. Вот на стандартной подвеске здесь всегда проблема. Все. Здесь всегда раскидывает. Все. Или ты вытормаживаешься до конца и потом стартуешь, или ты просто идешь через руль и поднимаешь мотоцикл и пытаешься что-то воспроизвести. Так вот у меня вопрос. Да. Вот начальный уровень тюнинга подвески справится с этим или под эту сложный рельеф нужен уже следующий? Послушай, ну физику не обманешь, Паш, но есть возможности у всех подвесок, даже самых дорогих. Вопрос, что эта подвеска позволит намного оттянуть вот этот негативный результат падения, ошибки. Удар по рукам будет меньше, подвеска, когда сложится, она не ударит тебя, она комфортно сдемпфирует, и у тебя будут силы отыграть и ехать дальше. То есть не нужно сейчас смотреть на райдера, как он проехал, вот так вот посмотреть на него. У нас существует четкое понимание, что подъезжает человек, как происходит правильная настройка. По-другому настроить невозможно. Так вот у нас, значит, подъехал к треку, специалист по настройке подошел, покрутил несколько щелчков, отправил тебя на трек и посмотрел, как это работает. Немножко по-другому. Нужен диностенд. Если его нет, то нужно доверять тем компаниям-производителям, которые производят тюнинговые наборы для подвесок.
Конечно же, подвеска, тюнинг-подвеска добавит вам ощущение безопасности, ощущение комфорта, добавит вот этой вот легкости при движении, но есть один очень важный момент. Его нужно не забывать, что подвеска сама за вас не поедет. Все равно нужно учиться, уметь правильно ездить, правильно преодолевать препятствия, открывать ручку газа правильно и вообще ее открывать, а не просто там передвигаться, кое-как переваливаться, да? Это как раз тот самый инструмент, который позволит вам немножко больше, немножко дальше, немножко быстрее, немножко сильнее. И это как раз тот момент, когда есть рост мастерства, пилотирования, ну и, соответственно, увеличение вот этого кайфа, фана от езды, управления мотоциклом. Первая подвеска, которую я потрогал и прочувствовал вот это все, что касается хорошего, что дает хорошие дорогие комплекты, это Йоленс. Когда я первый раз сел на Йоленс и проехался по камням, я понял, что вот ощущение, которое ты ожидаешь, и ощущение, которое тебе дает подвеска, это абсолютно разные вещи. Ты, проезжая какие-то сложные участки и еще что-то, понимаешь, что они больше не сложные. Это, конечно, было, знаете, это прям целое открытие, новый мир. Потом я попробовал YP, Convalve, и для меня это тоже был определенный, знаете, определенный мир. Но все, что я не пробовал, для меня было немножко диковато, когда я узнавал обратную связь от владельцев этого всего. Бесконечная игра в настройки, бесконечная игра в какие-то попадания в каких-то сетапах. И знаете, это как прием у врача. У парней, которые дорогие подвески, они прям типа, ну вот я еще съезжу, чуть-чуть подкручу, но я вот мне еще надо подъехать, что-то подделать. И вот это вот бесконечно. И, конечно, меня это пугало. Извините, когда ты платишь 3500 евро за какой-нибудь комплект подвесок, то ты прям вляпываешься в эту историю. Дель Сонджо мне нравится тем, что он как бы не требует скорости, в отличие от других подвесок, которые, ну, там, подороже. То есть я могу ехать так, как я хочу. Вот это важно. Дель Сонджо начинает работать с момента, как только ты начинаешь, как только ты тронулся. Неважно, как ты едешь, быстро, медленно. Важно, что ты сразу чувствуешь разницу, и подвеска пересоздает в твоей голове фактически полностью отношение к эндуро. То есть раньше ты ездил по определенным маршрутам и тропкам и боялся вот этого. Раньше для тебя были проблемы, полки, бревна, не знаю, там какие-то дропы. Как столько ты ставишь подобную подвеску, у тебя просто мир разделяется на до и после. Естественно, когда я прочувствовал это все на Extreme Charge, я побежал к директору, коллегу и говорю: Олег, а сколько стоит эта подвеска? Он мне говорит: она стоит там 600 евро. И вот с этой мыслью я уехал, парни. С этой мыслью я жил на протяжении, наверное, ну вот там, с июля до сегодняшних дней. И когда я понял для себя, что хочу еще раз пережить эти ощущения, я позвонил еще раз Олегу и сказал: Олег, я хочу приехать, но только чтобы ты поставил этот комплект. Знаете, в этом комплекте есть одна маленькая проблема. Это установка. Компетентность парней, которые занимаются подвеской, в России, по крайней мере, они, ну вот, да, сейчас многие на меня накидают там на вентилятор и скажут, что просто я там не прав или еще что-то. Но, парни, я, например, свою подвеску не знаю, где обслужить. Честно, для меня это целая проблема. Нету в России, ну, в Москве, давайте так, человека, которому я бы доверял бы на 110%. Отдал подвеску, поменять масло и сальники и забрал как минимум такой же уровень таких же ощущений. Олег, животрепещущий вопрос для всех абсолютно эндуристов. КТМ или Husqvarna? Основное – это отсутствие так называемой прогрессии. Хотя мы с тобой знаем, что прогрессия – это свойство
подвески, который не может не быть в Husqvarna, да, точнее не может не быть в КТМ, так как она в КТМ реализована посредством системы ПДС, да, а в Husqvarna посредством вот этих вот рычагов, линков. Так вот, очень многие не хотят Husqvarna именно из-за этой вот, что там присутствует. Расскажи, в чем проблема, почему, как ты думаешь, что лучше все-таки? Слушай, ну у Husqvarna и ГАЗ-ГАЗа потенциал заднего амортизатора намного выше. И если говорить о кросс-контрийных дисциплинах, то, конечно, там будет задел по тюнингу или в стоке даже все равно амортизатор будет выдерживать большие нагрузки. КТМ EXE это исключительно рыгачка экстрим эндуро, где ты просто преодолеваешь какие-то космические подъемы, камни и так далее. Husqvarna и там поедет, если умеет пилот ездить, но задел хороший она даст там, где будет скорость. То есть ты сейчас сказал, по сути, что лучше все-таки Husqvarna, чем КТМ? Задел по возможностям заднего амортизатора у Husqvarna и ГАЗ-ГАЗа выше. 50-й поршень в амортизаторе, система Link, это все позволяет работать эффективнее, гасить эффективнее, и тюнинг будет также эффективнее. Что такое задел? Давай на примере. Вот смотри, вот горка, высокая горка, и в начале ее или в середине, неважно где, есть ступенька или такой бугор, который нужно преодолеть. Обычно на этом ступени подбрасывает. Приемник такой. Да, такой приемчик подбрасывает, или ты подпрыгиваешь на нем, потом приземляешься и дальше стартуешь горку. Давай рассмотрим один и тот же проезд на КТМ и на Husqvarna. На чем будет легче, проще, как это будет работать? Ну, скорее всего, при максимальных нагрузках КТМ сложится до конца. У Husqvarna есть шанс линком отыграть и ехать дальше. То есть, фактически, какая-то ошибка пилотирования может исправить Husqvarna, а КТМ точно не исправит. Я правильно перевел твои слова? По тюнингу расскажи, что все-таки лучше, больше имеет возможности? Тюнинговать нужно задний амортизатор изначально и доводить переднюю вилку согласно вашим возможностям финансовым. Нет, я имею в виду по отношению к КТМ и Husqvarna. Слушай, передняя вилка идентична и КТМ, и Husqvarna, отличается только при днотях, которые мало кто использует. Если используют, то это как бы... Но это не есть то, что делает эту подвеску. Да, можно поджать, можно отпустить, но глобально быстрый пилот этим редко когда пользуется. Задний амортизатор, да? Задний амортизатор, корпус КТМ, внутренний поршень 46 мм, у Husqvarna 50 мм. Следовательно, эффективность хускварновского поршня будет всегда априори выше. 46 мм, это же тот самый диаметр, который ставится на КТМ, по-моему, 85. 85 кубов, то есть это детские. Они очень похожи, и если до 2016 года КТМ в EXE использовал 50-й поршень, то с 2016 года они пошли на удешевление и стали использовать 46-й. Он стал легче, но он стал менее эффективен. Подвеска профессиональная, тюнинговая, позволяет тебе возможность ехать быстрее. Быстрее, безопаснее и четко по своей траектории. Но пилот не готов к этой скорости. Он даже не читает так рельеф. Это нужно что, получается, заново учиться ездить? Получается, пилот изначально готов к этой скорости. Как сказать, готов? Ты просто пробуешь, ты как я это делал. Я не сразу открывался, понимая, что у меня подвеска, все, я должен ехать быстро. Я просто методом дедуктивным, да, почувствовал, что можно быстрее, добавил. Почувствовал, что можно быстрее, добавил. И я понимаю, что я еду, добавляю, а оно получается. Добавляю, я не падаю, меня не сносит. У меня все четко на траектории, контролируемо. Я получаю удовольствие. Я вижу, как люди вокруг валяются, а я просто проезжаю мимо них. И мне появится улыбка на лице, я добавляю еще газа, а он еще быстрее едет. Вот таким образом все и летит, вот таким образом это работает. Это обычный такой девайс, который делает пол работы за тебя, ну не то что за тебя, это просто технологии, которые позволяют не спортсменам почувствовать кайф, получить удовольствие и мчать вперед навстречу победам. Вот здесь вот на столе лежит все то, что будет установлено нам в подвеску. Это первоначальный, начальный сетап, самый недорогой. Расскажи про него подробнее. Почему он нам
почему мы его выбрали, так скажем? Паш, это самый сбалансированный из начальных сетапов. Он включает в себя модификацию вилки и заднего амортизатора. Мы прежде всего работаем над сжатием, меняем те детали, которые нас не устраивают, скажем так. Я думаю, что ты оценишь позитивно, тем более уже опыт у тебя был, ты пробовал эту подвеску. Да, пробовал. С передней вилкой мы вставляем мод, который заменяем средний клапан, mid-valve. Мы меняем поршень, сделанный из авиационного алюминия, покрыт тефлоновым покрытием для того, чтобы он работал долго, не окислялся. Тот самый тефлон, который применяют на кухне? Один из вариантов этого покрытия. Его задача не изменять характеристики масла. Он работает долго, он практически вечный. Вместе с поршнем мы меняем полностью сеттинг, который подготовлен, оттестирован в течение долгого времени лабораторией Дальсоджио. Здесь очень много мелких шайбочек, ребят. Прям вот даже не удается их посчитать. Сколько их здесь, Олег? 10 штук. Секрет этих шайб, они не будут работать настолько эффективно, насколько они могут эффективно работать с этим поршнем. То есть в паре? Это комплекс. Да. В задний амортизатор мы также меняем подобный поршень с вложенным сеттингом. Здесь еще больше шайб. Здесь еще больше шайб. Мы меняем баллон стоковый с поршнем на Blader Kit, который даст нам мягкость, комфорт и постоянное прилегание заднего колеса к грунту. Я заметил, груша сама по себе очень мягкая. Да. Мелкие неровности она будет очень классно отрабатывать, когда ты будешь выходить из поворота на открытом газу. Или наоборот, в подъем будешь в приемник врезаться. Олег, ты знаешь мои раздумья, да? Мы с тобой много советовались. Я с тобой пытался понять, стоит ли заморачиваться вот этим, да, то есть тюнинговать и амортизатор, или достаточно только с вилки. Но у меня четкое было понимание, что надо, в любом случае, сколько бы это там ни стоило, нужно в полный комплект. Но я знаю, что очень многие хотят начать только с вилки. Насколько это рационально? Ты знаешь, на этот вопрос хорошо ответил Джани. Он сказал, что я являюсь гуру передней подвески, но, к сожалению, никакого уровня подвеска переднего самого лучшего не будет работать без хорошего амортизатора. Поэтому даже если у вас стоит спереди Йоленс, а сзади стоковый амортизатор, это значит, что этот комплект не работает, он не сбалансирован. Поэтому амортизатор все-таки является отправной точкой при построении тюнинговой подвески. Да. Но тем не менее, я знаю, что есть опыт, и ребята делают так, что все равно они говорят: нет, давай это потом, вот мне вот это сейчас поставь, я поезжу, посмотрю вообще, насколько это работает. Как правило, 99% из 100 прибегают, да, и тюнингуют. Но тем не менее, начинают они с этого. Все же, если мы ставим только это, насколько это эффективно? Да, эффективно, прекрасно. Мы можем порекомендовать изменить настройки стокового амортизатора и сбалансировать. И, в принципе, да, это будет работать отлично, разница будет колоссальна. Олег, ты знаешь эту историю, что вы сейчас здесь, ваш мастер профессиональный, квалифицированный, который уже с закрытыми глазами, не знаю, среди ночи его разбуди, он весь этот комплект тюнингует вилку спокойно. Да? Он сделает это с Кирилла подвеской. Мне же предстоит это делать с помощью наших специалистов, которые еще с подобным не сталкивались. Вот у меня здесь есть опасения. Насколько у меня возрастают риски, насколько сложно это сделать? Или это простая задача? Вот расскажи про нее, не стоит опасаться. Паш, это непростая задача. Во-первых, нужен хороший инструмент, который позволит квалифицированно разобрать вилку и собрать ее впоследствии. Нужно понимать тонкости работы, правильность установления поршня, сеттинга. Но если мастер хотя бы несколько раз до этого разбирал стандартную вилку, то он с нашей консультацией справится однозначно. А вы эту консультацию готовы предоставить? Мы готовы предоставить. Мне, по крайней мере. По крайней мере, тебе эту консультацию. Да, спасибо. Что в дальнейшем меня ждет? Когда мне нужно будет приехать
на первое обслуживание, последующее обслуживание? Через сколько? Обслуживание, согласно мануала, мы рекомендуем до 50 моточасов. Если это высокий уровень райдера и постоянные тренировки, то желательно 30 моточасов. 30-50 моточасов. Для 50 чего? при обычной эксплуатации, При обычной- 30 при рейс. При рейс. 50 моточасов для чего? Для вилки и для амортизатора. Обычно в стандартной комплектации, по-моему, насколько... Ну, я у себя обслуживаю так. Вилку 40 моточасов, а амортизатор 60-80 моточасов. Здесь 50-50 или тоже есть разница? 50-50. 50-50. То есть одновременно. Конечно. При замене, при обслуживании, что мы будем менять? Да, все стандартно. Сальники, пыльники, масло и осмотр внутренних частей на предмет правильной затяжки и износа. Все как обычно, как должен делать обычный мастер. Скажи, пожалуйста, в деньгах. Сервис. Да. Насколько это корректно? Вот В России это может быть по-другому, пойми. давай будем говорить тогда в евро. Вы не любите в евро говорить. Ну, блин. Ну, что делать? У нас это стоит 280 евро 280. с расходниками, работой мастера, вилка и задний амортизатор. Это касается вот этого комплекта, начального. Плюс, Stage One. да, плюс сам комплект, который стоит 650-700 евро. Да. Почему вот эта вилочка в 50 евро? Откуда она взялась? Разные года выпуска. КТМ, Husqvarna, 17-19, 20-21, 22 год. Есть небольшая разница, там погрешность 5-10 евро присутствует. Давай поговорим о следующем комплекте. Есть средний комплект, есть топовый. Когда и кому нужен? Вот я из этого, по твоим предположениям, по твоим прогнозам, когда вырасту, когда я приду к тебе и скажу: Олег, больше не хочу ездить на начальном сетапе, хочу следующий, более продвинутый, средний уровень. Если ты не начнешь тренироваться 2 раза в неделю, то ты не вырастешь из этого комплекта. Если же ты поставишь себе цель и будешь регулярно посещать трек, то я думаю, что через год ты придешь за дополнительными модами, которые мы установим. Давай так, я хочу поехать гонку Sea to Sky и заехать, финишировать в серебре. Ну, то есть доехать до серебра, да, ты знаешь, там есть градация, докуда доехал, до туда доехал. Мне для этого достаточно этого сетапа или нужен уже средний? Достаточно этого сетапа. Следующий сетап повысит твои возможности, сгладит критические удары слаживания подвески. И это идет по возрастанию. То есть подвеска за 4000 евро также будет тебе помогать, если она настроена и установлена квалифицированно. Сколько нужно будет денег на второй сетап? На второй сетап. Но это будет дополнительно примерно 400 евро. Плюс к этому набору. Плюс к 650. Да. Паша, будет очень похоже, но, конечно, в максимальных ходах подвески будет разница, насколько эта вилка будет отрабатывать, допустим, серию неровностей и, допустим, в кроссе это количество времени, которое подвеска может не менять своих характеристик. Олег, какие гарантии у тюнинга Дель Соджо? Он изнашивается? Или какой срок службы? Работая 3 года, мы еще не встречались с изношенными комплектами, если они квалифицированно установлены. Да, раз, допустим, 300-500 моточасов можно заменить шайбы Шимсы на новые. Это вернет характеристики к изначальным. Все, больше ничего не изнашивается. Вообще? Вообще. Это из-за вот этих тефлоновых покрытий? Тефлоновое покрытие – хорошее качество масла. Мы настаиваем на хорошем масле. Да, вот, кстати, давай поговорим о масле. Какое масло нужно заливать и где его брать?
То есть это все вы предоставляете? Или как? Как это все Да, мы происходит? предоставляем масло. Это Del Soggio Cube. На данный момент это лучшее масло, которое использовали мы в своих мастерских. Высокие смазывающие свойства. Из-за этого мы допускаем 50 моточасов. Есть несколько брендов, которые мы рекомендуем при установке других производителей. Какой оно вязкость? 4В, 5В, тут зависит уже непосредственно от уровня гонщика. Быстрые пилоты с комплектами подвески от Pro и выше мы рекомендуем 4В. Этот набор настроен на масло 5В. То есть есть вариант с 4В. То есть можно сказать, что я хочу чуть-чуть помягче, потому что 5В это же будет пожестче работать. Вилка. Нет, не будет пожестче, все настроено именно под эту вязкость. То есть хорошо. Тогда скажи, ты сказал, 220 евро стоит обслуживание. 280. 280. В эти деньги входят сальники, пыльники, масло. Да. Все входит. Конечно. Что еще входит? Все, если еще изнашиваются какие-то дополнительные запчасти, о-ринги, башинги, то это дополнительная оплата. Подвеска подобного уровня тюнинга, она просто будет вас звать, она будет манить за собой на то, чтобы преодолевать эти препятствия быстрее, энергичнее, потому что это будет все делаться легко и в кайф. Спасибо тебе, дорогой мой спортсмен, что ты досмотрел это видео до конца. С наступающим тебя Новым годом. Небольшая ремарочка. Эти комплекты сами себе мы купили. Мы не получили их бесплатно или еще как-то. Мы сами хотели разобраться, что такое Del Soggio, хотели понять, что хорошо, что плохо. Хотели разобраться, как оно ставится, а главное, как это потом эксплуатируется и на что это повлияло. Ребяточки, мы получаем сейчас от этих новшеств только удовольствие. Получаем колоссальные, просто позитивные эмоции. И вам, ребяточки, желаем, конечно же, желаем вам в наступающем новом году счастья, здоровья, отъездить сезон без травм, получать только удовольствие от мотоцикла, и, конечно же, почаще встречаться с нами на канале Севендура.